После вирусной инфекции кашель длится уже более 3 недель. Что делать в таких ситуациях? Чаще всего и дети, и взрослые в основном заражаются вирусными инфекциями, заболевают, то есть вирусными инфекциями, заражаются вирусами. И, как правило, вирус, знаете, как говорят, леченный 7 дней, не леченный неделя. То есть вирус сам по себе нейтрализуется, и иммунная система, в общем-то, с ним справляется, да, помогая все резервы включить, повышает температуру, начинается потоотделение, образуется слизь, которая пытается вытолкнуть, выкинуть, да, вирус. Но если мы неправильные вещи делаем, да, и если есть у нас уже какая-то база, если у нас не совсем эффективно защищен кишечник полезными бактериями и присутствует какая-то бактериальная патогенная флора, да, стафилококк, стрептококк, то вот навстречу вирусу, вирус идет сверху, да, он попадает в носоглотку, как правило, все это идет через носоглоточные наши все слизистые и проникает, если здесь нет барьера. А барьер формируется за счет того состояния, которое мы называем микрофлорой, да, кишечника. Поэтому иммуноглобулины А – это те иммунные структуры, которые обволакивают слизистую дыхательных путей и не дают вирусу попасть к нам в наше тело. Если есть проблема дисбактериозного кишечника, то такие люди болеют часто, да, потому что вирус говорит, ну все, дорога открыта, путь свободен, и здесь уже присутствует патогенная бесконечная бактериальная инфекция собственная, то есть из кишечника. Поэтому, когда у нас пришел вирус, и мы быстро восстановились, все у нас прекрасно с микрофлорой, да, и мы долго не болеем. То есть такие люди и не заражаются, как правило. После 5 лет дети уже не должны болеть по-хорошему, даже после 3. Вот если все сформировалось так, как надо. А если нет, да, то пришел вирус, и организм говорит, ну надо же выкинуть. И лимфа начинает снизу вверх гнать те бактерии, которые когда-то попали в кровь, в ткани из кишечника. Ну, лимфа нужна, чтобы образовать слизь и выкинуть, смыть, да? Мы все время сопливим, мы начинаем кашлять. То есть слизь образуется как защитная структура, да, для того, чтобы освободить нас от этого вируса. Но навстречу, к сожалению, течет не чистая лимфа, а с бактериальной массой, да? И люди очень долгое время потом кашляют, уже вирус закончил свое действие, все, вируса уже нет. То есть мы кашляем собственными внутренними бактериями. Поэтому что делать? Обязательно контролировать питьевой режим. Потому что если вы хорошо пьете, вы даже вирус смоете очень быстро. Да? Вы смоете с носоглотки, с дыхательных путей. Половина бактерий смоет в пот, смоет в мочу. Все, что не успевает профильтроваться через внутригрудные лимфатические узлы, начинает сбрасываться опять, да, в бронхи, в носоглотку. И опять же, смотри в животик, убирай стафилококк, добавляй коллоидное серебро, сильвермакс, подключай солодку. Есть прекрасный продукт у нас лимфлоу. То есть это те продукты, которые будут у вас разжижать лимфу и помогать эти бактерии отфильтровывать через лимфоузлы, чтобы не было активного такого выброса. Но не надо пугаться, потому что если что-то из нас выходит и мы откашливаем, надо создать условия, чтобы это откашлялось, чтобы мы освободились от этого. Поэтому все, что останавливает кашель, в этот период принимать нельзя. Нужно, наоборот, откашливать, откашливать, откашливать. Есть рефлекторный кашель, который появляется, когда раздражена и воспалена трахея, и рецепторы становятся очень чувствительными к любым запахам, к любым каким-то сменам температуры, к холодному воздуху. И люди могут кашлять еще 1,5, 2, 3 месяца в отсутствии инфекции. Поэтому здесь можно применять уже какие-то рефлекторные приемы, да, горчичники на икроножные мышцы. Стопы смазать хорошо, каким-то активным, да, звездочкой то же самое, да, там с какими-нибудь бальзамами, с маслом чайного дерева, допустим, чтобы отвлечь. Можно горчичник на грудную клетку, да, положить, но обязательно питьевой режим, то есть вода,
Вода с Coral Mine – это уникальный продукт, который быстро делает кровь щелочную, разбавляет все токсические вещества. И в этой среде не размножаются бактерии и грибки. Это помогает разжижить лимфу, добавить противовоспалительные компоненты, серебро, паудеарка, кора муравьиного дерева. Можно добавить молозиво. Это то, что защитит слизистую иммуноглобулинами А от внедрения, да, вирусов. И, естественно, сформировать микрофлору бифидолактобактерий, плюс то, что улучшит отхождение мокроты, это лимфогонные продукты типа солодки и лимфлом.